Но мы продолжаем дальше кирпичи, поскольку первый ряд был выложен. Сейчас необходимо все это пространство забутировать. Для этого используется любой кирпич, который у вас остается, либо который был на участке, либо который привезли бой, брак, все что угодно, все сюда залаживается. Мы когда режем кирпичи, там на паске отбираем, на уголке отбираем, сразу плохие кирпичи мы отлаживаем в сторону для того, чтобы с них резать половинки, чтобы с них можно было вот закладку делать. Короче, чтобы не портить хороший кирпич, лучше использовать вот такой вот, который где-то бракованный, где-то лопнутый. Неправильно сейчас делаю. Сейчас, конечно, лучше вот так делать. Многие могут заметить, что я забиваю эти швы, хотя раньше никогда этого не делал. Да, мы учимся, и у нас был такой случай, когда действительно заказчику было важно. Он нас потом позвал, попросил, что ребятушки, мне вот здесь должно быть все гладко и замазано. Поэтому мы приехали, замазали. И со спокойной душой уехали. Именно поэтому работа это немного занимает по времени. Лучше замажьте, да и все, и забудьте. Хотя, если делаете это себе, то я не вижу никакого смысла в замазывании этих швов. Туда попала зола, все заровняло и осталось там навеки. Для чего? Бог его знает. Но, если дело принципа, значит лучше замазать. Так, бутират, вот. Если нас смотрят курящие, там Куба, может, какая-нибудь, будьте добры, пришлите вы ему вот самых, ну, ладно, не самых дешевых, но вот этих вот сигар, чтобы он уже накурился. Не, а что, было бы прикольно, Макс, прикинь, так печку сдали, в конце так сели. Мне вот что в Кубе
кубинка такая цискастая на плотной груди из листа скатала тупую собаку. Уважаемая цицкастая кубинка. Макс, все твои фантазии воплотим. Это ж век высоких технологий. Поэтому, уважаемая цискастая кубинка, какой размер минимум? Лёшка. Минимум... Шучу! С третьим размером с груди. Продолжай шутить. Скатай ты ему на груди кубинскую сигару и вышли... С цельного листа. С цельного листа. И вышли по адресу. Город Осиповичи. Все, не продолжай. Как не продолжать? Осиповича В Осиповичах найдем? Короче, высылайте в Осиповичи. С пометкой от цицкастой. Не, наверное, цицкастой это ж нет. Как слово? Да. Пышногрудый. О, это вообще, наверное, зайдет просто как... Ты видел вообще видео, как крутят? Видел. Ну там бабушки крутят какие-то, я не знаю, если у тебя бабушка скрутит, нормально будет? У нее так эта доска такая нормальная, на которой крутить. Если она горячая, то нормально. Горячая кубинская бабушка. И опять тебя вот бабушки эти, вот видишь, у тебя все-таки к бабушкам ты хреново дышишь. Нормально дышит бабушка. Я уважаю женщин. А. То бишь, это не твой фетиш, это просто уважение. У меня нет такого фетиша. Вот что ты говоришь, когда я стучу? Я все равно ни черта не слышу. И слава богу. Наконец-то мы начали ее делать, хлопцы, а?
Так, поскольку поддувальная часть перекрыта, сейчас будем делать небольшой такой напуск сюда, как полочку, как карнизик, как угодно, так и назовите. Для этого выпиливаются вот такие вот колы. Короче, на что учились, то по сути и делают. И они будут лежать вот так вот во всю длину. Вот такая вот получится полочка. Поэтому два сразу ложим как упоры, чтобы понимать длину. Для начала выставляем вот эти вот угловые кирпичи. Выдвигаем их, по одной плоскости ставим. А в принципе остальное смотрите.
Поскольку наш пот выложен, уже колосник уложили, колосник должен лежать с запасом по всем сторонам, чтобы он свободно во все стороны мог болтаться при расширении, чтобы не давил накладку. Учитывая все пожелания, все возражения, в данной ситуации мы делаем так, чтобы колосник уже не надо было резать. Лопнул, не дай бог, купил колосник 180 на 250, положил его сюда, все, забыл. Сейчас подготовлено уже пространство под дверь топочную. У нее одет короб, сейчас будем всаживать. Монтировать. Рубрика «Мысли печника». Да. Рубрика «Не мешайте кадру». Все. Первая топочная дверь. Она должна как бы стоять крепко и долго. Если есть какой-то перекос небольшенький, Раскосить. по двери. Дверь пляшет. Ну, это ж тебе не это. Не для Ну, короче, лаборатории. если центр по центру прижимать, то ровно. Где резинка? Нажимай под Сейчас шумок. Все. Дальше эти части заворачиваются наверх. Одна на одну, чтобы сделать компенсационный запас, зазор сверху. И здесь будет перекрытие на клин. Поскольку все, что возможно, мы перекрываем клином. Что возможно, ассистент уже мне помогает. Как ты забыл? Клин, Леша, не трихер, не а клин. Леха, ты забыл должность. Как называется? Главный помощник, нет, старший помощник младшего подсобника. Ага, Вот, поэтому дальше перекрытие на клин, обвязка. Ну и опять же, что-нибудь такое, выпустим полочку, чтобы была полочка, потому что над этой штучкой уже будет духовка. Не вот здесь. Там видно, где я показываю, здесь, не здесь. Зачем ты показываешь, Да. если ты ее сделаешь и скажешь, это духовка? Не, ну всякое бывает. Короче, духовка будет не вот здесь, чтобы на цыпочках там где-то лазить, а на уровне человеческого глаза. Поскольку хозяева у нас не это самое, Не не длинномеров. в сборной, да, по Баскетбол. баскетболу. Поэтому она будет ниже, чтобы было удобно смотреть, а не подпрыгивать на табуретке где-то. Тем самым мы за счет низкой духовки мы сможем еще здесь сделать дополнительные колпаки, понаставлять рассечек, то есть сделать еще более теплоемким. Все, пока залаживается контур, футировку потом покажем. Все. Нос я твой показал, как всегда. Да? Так, мы перекрыли пространство над дверцей и уже сделали футировку. Самое правило такое золотое в футировке — это четкая перевязка швов, чтобы не было каких-то маленьких кусочков. Это первое. Второе. Для зазора между красным и шамотным кирпичом использую картон. Сантиметровый слой картона. Картон в дальнейшем я не убираю. Он там и остается. При хорошей топке он выгорает, и с ним ничего страшного. Он осыпется вниз. Как бы эта поруха, она не забьет особо термический зазор, и шамот может смело расширяться в разные стороны. По лицевой стороне, вот здесь тоже пролажен сантиметровый слой базальта от дверцы, от нашей короба из нержавейки до шамотного кирпича. По двум сторонам слой базальта. Дальше планируется сделать следующее. Вот здесь вот, на этом ряду, будет выпуск полочки, поскольку на этом же ряду будет находиться дверца для духовки. Духовку высоко ставить не будем, я уже сказал почему. Поэтому вот сейчас еще будет один ряд обвязки шамотом и укладка шамотных плит, перекрытие топливной камеры.
Так, поскольку вся фиксировка завершена, перед топочной дверцей перекрывается, как обычно, на клин. Главное, чтобы там была расклинка, чтобы эти кирпичи никуда не ввалились. Дальше. Дальше не жалеючи, так по-хозяйски, ну, без излишеств, набрасываем раствор, потому что сюда сейчас будет ложиться плита. Лишнее изнутри все равно мы пособираем. Нам самое главное, чтобы здесь были забиты швы, чтобы она легла на свое посадочное место крепко-накрепко. Внедряй. Хоть вдвоем, хоть по одному. Плита толщиной 9 сантиметров. Садится на свое законное место. Все, излишки убираем. И потом за ней сразу ставится вторая такая же плита. Сейчас мы ее сразу на сухую приложим. Посмотрим, какое нам нужно расстояние. Поэтому духовка наша, положи наверх, не держи. Духовка наша будет состоять из плит. Вот как бы на том и все. Две плиты лежит. Вот эта вот часть, это и будет духовка. Все. Ну и поскольку две плиты уже лежат, я же, как я сказал, они будут выполнять роль духовки. Уровень 50 сантиметров. Да, сейчас будет еще обкладка, конечно, немножко уменьшится, но таковой свою функцию, свою роль она 100% будет выдавать. Что будет дальше происходить? Дальше нам необходимо будет стенки поднимать. Будет выкладываться вот так вот 3 стеночки, для того, чтобы поднять на нужную нам высоту. После чего мы также 2 плитами перекроем все, и как бы на этом будет здрасте. На этом сама духовка будет закончена. Поэтому, по сути, полезно ее пространство. — 40 сантиметров. Это ее полезное пространство, куда можно поставить сковородку. Поскольку здесь выровнена идеальную плоскость, то можно будет прямо на месте хоть эти лепешки запекать. Это уж как, конечно, кому захочется. Не хотят, будут выпекать, хотят, нет. Но сковородка стандартная, со стандартной
стандартной кастрюлькой. Сюда войдут целиком и полностью. Поэтому вот такое вот полезное пространство 40 сантиметров. Так, вот что у нас по факту на данный момент, по крайней мере, получается. Вот наш топливник. Над ним сделана духовка из шамотного кирпича. Здесь мы поставили прочистную, потому что она нужна. Не дай бог, здесь что-то разольется, что-то нагадится. Открыли, оно вытянуло все ненужные пары и все. Часто пространство полностью будет перекрываться шамотными плитами. Еще 2 плиты мы положим, получается, наверх. И за счет этого мы сделаем один общий свод. Вот эти вот по бокам зазоры. Сейчас все заложится еще базальтом. С этой стороны не залаживаю. Ну, я не залаживаю. Я не знаю, правильно это или неправильно, но я не залаживаю с этой стороны данной печи. Только вот эти вот боковины сейчас заложатся базальтом. И наверх плеснется 2 плиты. Здесь еще сейчас выпилятся маленькие шамотные полосочки, для того, чтобы создать здесь общий один слой, общий один вид. Поэтому пока намазка и ложим 2 плиты. Раствора можно, я же уже говорил, особо не жалеть, все равно лишний выдавится. Внутри все это вот еще вымоется, ну, чтобы был красивый вид, чтобы не было сопелек, именно вымоется. Это необходимо будет вымыть. Что касаемо вообще кладки на шамотную смесь, можете использовать все, что вам нравится. Любая глино-шамотная смесь подходит для кладки шамотного кирпича. Поэтому здесь уж выбирайте сами. Есть подешевле, есть подороже, но они все предназначены именно для кладки шамотного кирпича. И сразу же вторую.
Солнышко сюда ставь, не можешь сразу. Подожди, нет. А, Мантулим. вытирай. Все. Вот это и будет наша духовка. Дверь тут и лежит. Все перекрыто. Лишнюю гадость убираем. Дальше по сценарию. Здесь будет дверца. Сейчас мы ее красивенько обработаем, сделаем. По задней стороне под дверцей, ну ниже дверцы, видите, установлена первая рассечка, чтобы огонь, который шел отсюда и отсюда, разбивался на два канала и не залетал в дверцу. То бишь он закрывает дверь от дыма. Огонь раздвигается на две части. Дальше еще будут рассечки. Одна здесь, по центру и вот здесь. То бишь сделаем здесь три канала 130 на 130 сечением. Сейчас пока можно смело гнать периметр. То если смотреть задние стенки печи, то вот так получается. Сейчас основной канал разбивается на три части. То есть выпиливаются вот эти вот гэшечки, куда в перевязку и ложится кирпичина. Одна, вторая, там тоже завязано. Сейчас сюда еще одна гэшка и опять кирпичина. У нас получается раз, два, три подъемных канала. То есть все вот эти вот кирпичи, по большому счету, это теплосъемники. То есть они в себя будут набирать температуру и потом же и отдавать ее. Потому что оставлять один вот этот вот сплошной канал, но это действительно глупо. Здесь будет просто хлестать огонь, не задевая по большому счету ни эти стенки, ни эти стенки. А так мы его разбиваем, распределяем. Угу. Вот здесь будет еще одна, видите, такая вот вешечка. И сюда в перевязку еще одна кирпичина, чтобы кирпич лежал на вот этих стенках. Он складки никуда не вывалится, не выдернется, потому что на него будет давление такое нормальное. Здесь от шамота расстояние до красного. Все вроде бы по технологиям. Поэтому так вот получается.
Так, как видите, дверь духовки вставлена, перекрыта опять же на клин. И еще один ряд перевязки, чтобы перевязать клин, чтобы здесь все было крепко и надежно. Эта дверь крепится так же, как и поддувальная, так же, как любая прочистная. Гвозди, сверху либо электрод, либо засверливается в кирпичину гвоздь и забивается под натяжкой. В нашем случае здесь загнутый электрод. То есть отсюда давление на эту дверь не будет прилагаться такого, что ее ногой открывали, поэтому она будет здесь стоять колом. И она ремонтопригодна. Электрод можно разжать, гвоздики достать, дверь выйдет. Так, поскольку здесь все прикрыто, на вот этом месте, наверное, скорее всего, будем делать еще одну полочку. Выдвинем ее сантиметров на 6 на 7. Такая была, чтобы поставить, приправы. Ну, мало ли что, это же духовка. Саму духовку мы выровняли под... Вот видно. Саму духовочку мы выровняли ровненько с основанием нашей, точнее саму дверь духовки выровняли с основанием кирпичей, чтобы проще было, ничего не цеплялось, ничего не разливалось. Здесь эти две плиты, которые были перекрыты. По бокам все в базальте, спереди в базальте, слева, справа все в базальте. Следующим этапом нам нужно это вот все пространство еще раз, вот это вот все пространство перекрыть. Поэтому сюда ложится лист базальта, дальше ложатся уголки, чтобы уголки не нагревались от кирпича сильно, поэтому они под базальтом будут и врезаны в кирпич, чтобы температура на них никакая большая не воздействовала. Поэтому сейчас еще одним рядом это вот все необходимо перекрыть, поскольку здесь вот эти вот выходы, которые выходят, они будут оборачиваться и падать сюда. Можно было бы оставить, здесь поставить прочистную и как бы всю сажу отсюда вычерпывать. Можно, не пришлось бы делать еще один ряд, не ложить уголки, но скорее всего мы сделаем так: перекрытие через уголок, базальт, и уже на этом перекрытии будем формировать наши 3 канала, которые будут опускные, и 3 канала подъемные, которые будут по передней стенке. Поскольку дымоход у нас будет находиться вот в этом углу. Вот его будет место пятерика этого. Поэтому пока что перекрытие вот этой вот части. По боковым стенкам, по боковому виду, по виду с торца. Так получается. Так что работа продолжается. Да, как бы я знаю, что коней на переправе не меняют, самолет в воздухе не ремонтируют, но это не про нас, мы так не работаем. У нас как раз таки все наоборот. У нас и коней меняем, и самолеты прямо в воздухе крутим, и печку переделаем, переделаем уже прям по месту, что-то новое выдумаем. А что вы думали? Сейчас расскажу, покажу.